Почему мы седеем? Ответ на этот вопрос вроде бы очевиден. Все живое проходит разные стадии биологического существования, и у этих стадий есть внешние маркеры. Например, с течением времени листья деревьев меняют свой цвет, а шерсть животных — окрас. В этом смысле с людьми происходит примерно то же самое. Но все же с нашей сединой дело обстоит явно сложнее, что находит отражение в науке и культуре. Одно из самых толерантных к седине определений можно найти в Библии. Венец славы — седина, которая находится на пути правды. Притчи 16:31. Предполагается, что с сединой и возрастом приходит мудрость. При этом игнорируется тот факт, что ко многим, к сожалению, возраст и седина приходят одни. Видимо, поэтому в разных культурах можно встретить разное отношение к седине. Так, у североамериканских индейцев седина — признак того, что человек способен установить связь с миром духов. Поэтому абсолютно седой шаман намного более почитаем, чем неубеленный сединами коллега. В Древней Греции отношение к седине было двойственным. С одной стороны, седовласый философ однозначно воспринимался как мудрец. С другой, греки с их культом здорового и спортивного тела ассоциировали седину с телесной слабостью. В Древнем Египте в седине не видели вообще ничего хорошего, поэтому всячески имитировали вечную молодость, используя краски и парики. Можно сказать, что, готовясь к вечности, египтяне частично мумифицировали себя еще при жизни. Примерно так же относились к седине и в викторианской Англии. Во время Второй мировой войны один из косметических брендов в США проводил свою рекламную кампанию, называя седину бессердечным диктатором, явно намекая на Гитлера. Восприятие борьбы с сединой, как эпической битвы со временем, сохраняется до нашего времени. Известная писательница Сьюзен Зонтаг обратила внимание на то, что для современной женщины каждый седой волосок — поражение. Конечно, в последнее время разного рода знаменитости пытаются преодолеть стереотипы о старении и появляются на людях с седыми неокрашенными волосами. Да, Мэрил Стрип, Сара Джессика Паркер и королева Испании Летиция могут себе это позволить. Их поведение как бы намекает, что на вершине социальной лестницы законы природы работают как-то иначе. То есть этот символический жест, утверждающий стандарты новой женственности, всего лишь обратная сторона той же культурной нормы. Свести на нет многотысячелетний тренд окрашивания волос хэштегом Granny Hair, волосы бабушки, и Grey Hair Don't Care, седые волосы не волнуют, вряд ли удастся. Наше подсознание без особых усилий с нашей стороны неизменно будет считывать новый седой волосок как опасность. И если культуру понимать в широком смысле как наш способ борьбы со временем и смертью, то для этого все культурные средства хороши. Тем более, что разные люди седеют по-разному. Стартует этот процесс примерно в 35 лет. У женщин протекает медленнее, чем у мужчин, а у европейцев начинается раньше, чем у народов Африки и Азии. Но между 45 и 65 годами он неминуемо настигает 75% людей, затрагивая примерно 1/3 головы. И тут уже без красителей — хны, куркумы, буйволиной крови, кипяченой в масле, или, как минимум, обычных чернил, стрептоцида и перекиси водорода, людям издревле было никак не обойтись. Без покраски процесс остановить невозможно. Пигмент формируется очень глубоко в фолликуле. Правда, медики утверждают, что процесс поседения все-таки можно замедлить, если вести здоровый образ жизни, хорошо высыпаться, получать достаточно витаминов группы В, меди и цинка. А главное — избегать стресса. Есть исследования, которые говорят, что после прекращения воздействия стресса на организм количество седых волос иногда уменьшается. Впрочем, недавно появился один аргумент, который позволяет реабилитировать проклятую седину в наших глазах. Ведь в сущности, что такое процесс поседения? Срок службы у меланоцитовых стволовых клеток, которые содержатся в волосах, конечен. Постепенно их становится все меньше, так же, как и вырабатываемых ими меланоцитов, отчего волосы теряют цвет. При этом могут накапливаться самые разнообразные дефекты в ДНК,
в том числе и связанные с риском образования злокачественных опухолей. Звучит вроде бы устрашающе, однако такие дефекты выполняют исключительно полезную функцию. Это своего рода сигналы, которые запускают систему безопасности, подавляющую деление злокачественных клеток. По крайней мере, именно такой эффект обнаружили японские ученые из Токийского университета у лабораторных мышей, когда отдельные клетки их волос подвергли воздействию ионизирующей радиации. Если волосы сидели, вероятность образования опухоли снижалась. Когда процесс поседения искусственно тормозили, она, наоборот, возрастала. Безусловно, психологически многим из нас тяжело смириться с процессом старения. Но, как видим, мудрая природа позаботилась о том, чтобы появление седых волос было не просто вызовом красоте и молодости, но и признаком того, что в стволовых клетках наших луковиц работает противораковая защита. Так что сидеть в прямом смысле слова полезно для здоровья. Хотя, понятное дело, хны, куркумы, буйволиной кожи и других культурных средств борьбы со временем никто не отменял. Как бы мы ни относились к седине, как к мудрому венцу славы или как к бессердечному диктору, важно помнить, это не просто эстетический вопрос. Это сложный танец биологии и культуры, в котором природа, возможно, пытается защитить нас от чего-то куда более опасного, чем пара белых прядей. Седина напоминает нам, что время идет, но она же подтверждает, что наш организм продолжает бороться за наше здоровье. А как к своим первым седым волосам относитесь вы? Когда вы заметили первую седину, это для вас знак мудрости или сигнал немедленно записаться к колористу? Пишите в комментариях, обсудим наши отношения со временем. Если этот выпуск помог вам взглянуть в зеркало без страха, обязательно поставьте лайк и отправьте видео друзьям, которые переживают из-за возраста. Подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые исследования о том, как устроены мы и наш мир. Будьте мудрыми, здоровыми и оставайтесь с нами. До встречи в следующем видео.